Добрый день! Сегодня я хочу показать способ декорирования любой коробки при помощи листьев лилейника. Так как коробка достаточно непрезентабельная внутри, и вот эти части нам не нужны, я их уберу, задекорирую ее немного внутри и снаружи. Дело в том, что я боюсь, что будет рябить вот эта расцветка красно-зеленая, вот, поэтому я ее покрою нейтральной бумагой. Я всегда за вторичную переработку, поэтому я взяла старое платье, срезала у него подол и сшила одним швом ткань как бы в трубу. Потом я ее перегнула на эту сторону, потому что нам надо замаскировать вот эту часть. Здесь дальше у нас будет уже лилейник. Вот поэтому подклеиваем. Кто-то может остановиться на этом этапе, но мы пойдем дальше. Моя идея декора коробки заключается в том, чтобы оклеить боковые стороны косичками, сплетенными из листьев лилейника. Вот я заранее их сплела. Сейчас они уже подсохли и готовы к оклейке. Но я покажу сейчас, как я плела эти косички. Лилейник размочен и полностью подготовлен к работе. О том, как его готовить, есть целое отдельное видео у меня на канале. Хочу еще раз обратить внимание на то, что он не мокрый, с него не течет вода, а он в таком подвяленном состоянии. Был немного подсушен, и теперь он такой резиновый. В нем нет лишней влаги, которая потом может дать лишнюю усушку. Чтобы получить косичку шириной 1 см, мы берем 6 листьев, перегибаем их примерно пополам и заводим за гвоздь со шляпкой. Нужно такое небольшое приспособление, это может быть деревяшка, какая-то старая книга и гвоздик со шляпкой. Мы берем, теперь у нас 12 нитей, делим их на 3 части по 4 и начинаем плести косичку умеренно плотно. Можно это делать на столе, можно делать на коленях, также удобно. Что касается скорости, то при нормальных условиях у меня получалось где-то 4 метра в час. Вот обращаю внимание, что сейчас здесь истончились нити и нужно делать добавление. Как это сделать так, чтобы потом здесь не торчали всякие кусочки? Берем новую полосу, как правило, белая более толстая, а темный кончик чуть-чуть тоньше. И если нам нужно дополнить только одну сторону, то делаем это следующим образом. Вот этот тонкий кончик заводим на противоположную сторону, а основную часть полосы заводим на ту, которая истончилась. В ту часть, которая истончилась. И продолжаем плетение при абсолютно гладких бочках. То есть ничего не торчит. Продолжаем плести до тех пор, пока требуется дополнение где-то в другой стороне. Вот, например, здесь. Но тут обратите внимание, что можно дополнить так, чтобы сразу на 2 части произошла добавка. В этом случае берем полосу, просто примерно где-то на середине ее сюда заводим и продолжаем плести. Тут еще один такой бонус получается, когда вот есть вот такие уже торчащие хвостики, их нужно замаскировать. Когда мы берем полосу и заводим ее вот так вот на задний план, сразу на 2 стороны, то потом вот эта широкая часть, она перекрывает вот тот вот торчащий хвостик, и плетение идет опять же ровно.
Если вот еще вот тут что-то торчащее, можно еще и подкрутить. Конечно, какие-то дефекты будут. Мы их потом будем срезать. Но чтобы сохранить свое время, проще сразу плести аккуратно. Когда косичка уже длинная, то не так удобно плести получается. Если она была бы потоньше, ее можно было бы завернуть вот сюда, как я делала с тонкой, даже вот так вот, и плести дальше. Но она у нас достаточно широкая, толстая, поэтому что я делаю? Я беру этот же гвоздик, вынимаю его, втыкаю где-то вот так сантиметров за 5 и ввожу в ту же дырочку деревяшки. И продолжаю плести уже с упором. Видите, намного удобнее, когда она здесь зафиксирована, потому что когда плетут вот так вот просто на руках, трудно добиться нужного натяжения. Плести теоретически можно, но как бы вот все подвижное, все шевелится, и очень трудно сделать хорошее натяжение и правильную ровную цепочку. Поэтому я бы рекомендовала плести все-таки с использованием гвоздика. Теперь, когда мы сплели уже очень много метров косички, встает вопрос: дальше нужно ли ее сушить или оставлять в мокром виде. Смотрите, вот косичка в сухом состоянии. Здесь есть некоторые дефекты, которые нужно будет отрезать. Вот такие вот торчащие элементы. Отрезать их однозначно удобнее в сухом состоянии, потому что они вот, во-первых, заметны хорошо, во-вторых, просто вот отскакивают, и они тоненькие, сухие, легко срезаются. Она у нас будет расположена вот так вот, то есть видна будет полностью. И поэтому дефекты торчащие, они могут существенно повлиять на внешний вид. А для крышки мы будем использовать косичку, расположенную бочком. То есть мы будем делать вот так вот. Сшивать плотно-плотно, создавая массив. Сейчас покажу примерно, как это будет. Ну вот, образно говоря, вот так вот. И видно будет только бочок. Когда мы сшиваем вот подобным способом, то здесь сухое изделие будет очень плохо себя вести. То есть оно будет, во-первых, плохо гнуться. Вот видите. Во-вторых, само изделие уже будет более грубым, когда вы его сошьете. Мне задавали такой вопрос, почему вот такая вот салфетка плейсмат выглядит грубо. И при этом выяснилось, что сшивали ее именно в сухом состоянии. Я сшиваю всегда в мокром состоянии. Тогда при высыхании она становится чуть-чуть более рыхлой. Да, такое может быть. То есть идет некоторая усушка. Но при этом абсолютно гладкая, красивая поверхность. Вот сухое плетение, которое я обрезала от хвостиков. И его можно увлажнить для того, чтобы оно потом ложилось ровнее. Поэтому я сделаю небольшое увлажнение и равномерно его обрызгаю и укрою мокрым полотенцем. Примерно через 1,5 часа убираем мокрое полотенце и наблюдаем то, что увлажнение косички самое оптимальное. То есть она абсолютно не мокрая, но она стала гибкой, податливой и вот так вот приятно изгибается. Берем косичку с конца и начинаем обклеивать коробку против часовой стрелки.
Даже если там будет небольшой просвет, мы перестраховались тем, что сделали нейтральную подложку. Внимательно следим, чтобы цепочка не перекручивалась наизнанку. И натягиваем ее. Максимально прижимаем. Для того, чтобы контролировать ровность укладки полос, я начертила через каждые 5 сантиметров параллельные линии. Чтобы коса не пересыхала во время поклейки, держите ее под мокрым полотенцем. Когда мы начинаем работать над крышкой, то у нас по сути есть только ее размер и есть заданная ширина цепочки, которую мы будем использовать. У меня это 0,5. Вот. Ну как рассчитать ширину центрального элемента, от которого уже будет идти все дальнейшее плетение? То есть мы вот таким образом будем делать плоскость крышки и сшивать ее. Но математическим способом я, честно говоря, не знаю, как рассчитать. Вот, поэтому пришла к решению именно механическому, скажем так. И естественно, что работа будет вестись из центра. Мы можем начать с краев. Для этого мы берем вот здесь вот, отмечаем от угла 0,5. Потом мы видим следующие 0,5, ставим следующую точку. Да, ставим следующую точку. Условно, вот чтобы было понятно, вот так будет идти наша полоска. Так и так. Потом следующая точка, полоска будет идти так и так. То есть мы можем сейчас проставить точки именно отталкиваясь вот от этого угла. До каких пор мы должны вести вот этот уголок? Смотрим. Вот у нас есть центральная полосочка, центральная линия. Проводим ее, так условно, да? Потом на 0,5 выше и ниже, это будет наш первый завиток. Тоже пока условно проводим вот такую линию. Здесь. На 0,5 здесь. Так, мажет немножко. А теперь будем ввести вот эту точку до тех пор, пока она не пересечется с этой линией. Смотрим. Вот, вуаля, мы получили точку. Вот мы вышли, случайно получилось, но четко. Теперь смотрите, вот эту линию мы должны прям четко для себя понять. Вот, мы получили опорные наши места, где у нас будет сгибаться первый элемент. Все, есть. Теперь наша задача расчертить и сделать для себя заготовочку, по которой мы будем потом работать. Я решила не чертить линию на каждые 0,5, а почертить на сантиметр, для того, чтобы избежать лишней ребизны. И, в общем-то, они нам нужны только вот как опорные такие элементы. Так, приступаем к шитью. Я буду шить 4 нити. Вот именно сейчас нам понадобится вот это красивое начало. Мы сделали узелочек и подцепим это место примерно так, как оно держалось на гвозде. Захватили
Вот это будет начало работы. Теперь ставим косичку бочком и работаем по схеме. То есть сгибаем, проверяем. Так, ну для начала зафиксируем очень плотно, просто сквозным способом. Чтобы начать формировать здесь прямой угол, можно даже делать вот такой вот шаг, фиксацию этого прямого угла. И то же самое с другой стороны, вот здесь. Делая шов вот таким образом, фиксируем уголок. Центральную часть шьем еще насквозь, но уже можно не так сильно сжимать. Проверяем, чтобы наши прямые углы соответствовали вот этой линии. Это самое важное для того, чтобы у нас потом все получилось. Как шить, когда уже не получается шить насквозь? Выводим нить примерно на середине цепочки и заводим ее вот так же через центр в направлении немножко наверх за предыдущий ряд. Выводим нить и теперь в обратном направлении, как бы немножко сверху вниз, шьем сюда. Формируем здесь прямой угол. Оставляем цепочки немножко больше, чем было бы в окружности. И фиксируем. Когда клейка боковых частей корзины завершена, убираем тут некоторые дефекты, могут быть еще остатки клея. Но в общем-то корзина готова. Можно сделать еще несколько вариантов. То есть, например, если свесить сюда внутреннюю часть ткани, то будет еще один вариант корзины. А если добавить по бокам ручки, то будет новый вариант. Но в нашем случае хочется сделать крышку, поэтому то, что я сплела по чертежу, я прикрепила по краю прямоугольника булавками, чтобы элемент высох именно нужной нам формы. Когда крышка подсохла, она еще не обладает нужной нам плотностью. То есть это скорее похоже на циновку. Кто-то спрашивал меня, как плести прямоугольные циновки. Вот, пожалуйста, вам это своеобразный плейсмат. Единственное, что он немножко толстоват. Вот. В любом случае нам нужно сейчас усилить поверхность крышки, для того, чтобы она ровно лежала на корзине. Для этого можно использовать для подложки декорированный картон. Но я хочу попробовать другой вариант. Вот эти палочки — это стойки цветоноса самого лилейника. Я выберу сейчас ровные, прямые и попробую сделать из них подложку. Я сделала вот такие вот срезы, чтобы сделать ровное перекрестие. Вот таким образом. И уложу сейчас на диагональ
Затем сделаю еще прямоугольник. Чтобы немножко уплотнить вот эти края, сшиваю через несколько рядов насквозь и подтягиваю. Таким образом, вот эта часть до фиксирующей палочки будет еще плотнее. И вот эти вот вещи, которые пока что гнутся, они тоже уплотнятся. Этот же способ можно и здесь использовать, чтобы изначально сама площадка была уже более плотной. Вот какая конструкция у меня получилась. Она держит крышку в устойчивом твердом состоянии. Можно сделать даже лицевой стороной крышки вот этот декоративный элемент, но мне кажется, он слишком акцентный. Ну, в принципе, конечно, тоже интересно. Но меня немножко не устраивает мое качество, то есть немножко есть дефекты, поэтому мы его спрячем, просто накроем крышкой. Принцип сборки нашей корзины я покажу на примере вот такой вот корзинки из рисовой соломки. Здесь резиночка с пуговкой, а сзади, чтобы не использовать какие-то крепления, потому что их, собственно, некуда крепить, здесь использована просто нитка. Вот показываю. На некотором расстоянии от угла просто жутовой веревочкой крышка привязывается и работает. Чтобы прикрепить крышку, я буду делать такую свободную достаточно петлю. Подобрала нитки максимально похожие. Чтобы сделать дополнительный декор впереди, можно использовать вот эту идею. Здесь пуговичка и резиночка. Резиночка, которая очень похожа на резинку для волос. Можно таким же образом связать здесь узелком, провести. Вот. И здесь тоже зафиксировать узлом. А вот размер пуговицы здесь достаточно небольшой, потому что и коробка вот эта намного меньше, чем моя. В моем случае я предполагаю использовать что-то вот из этого. То есть либо вот такую крупную пуговицу. В ней есть тона, которые встречаются в корзинке. Затем, может быть, вот такую деревянную пуговицу. Или вот эту темненькую. Еще у меня есть два варианта в виде клыка. Первый вот такой. И второй вот с полосочками, тоже в тон корзины. Это идеи с пуговицами. Можно сделать еще более интересный вариант. Если у вас есть деревянные веточки. Вот это у меня тополь. Он изначально уже идет без коры. Поэтому его немножко просто шлифуем. И используем, как вот в этой моей корзинке для хлеба. Можно еще использовать какой-то кожаный элемент. Например, вот таким вот способом. Но, как по мне, так немножко мелковато. Но если вы хотите, чтобы было минимальное количество акцентов, то вот еще одна идея для вас.